Вітаю, шановне панство! Сегодня я вам расскажу, почему Филатов, Корбан и Кошляк всегда будут лежать в ногах у кремлевских кураторов и выполнять все приказы из Кремля. На какой кровавый крючок их подвесили спецслужбы Московии. Итак, поехали. В апреле 2012 года было совершено резонансное заказное убийство днепропетровского бизнесмена, мультимиллионера, известного застройщика Геннадия Аксельрода. Геннадий Аксельрод был легендарным строителем и воплотил в жизнь много интересных строительных проектов, один из которых самый большой в мире – еврейский культурный центр Минора. По прошествии уже более чем 10,5 лет заказное убийство Геннадия Аксельрода так и не раскрыто. Ни заказчики, ни исполнители этого резонансного убийства так и не найдены. И еще до войны я решил провести независимое журналистское расследование относительно этого заказного убийства. Я вышел на след и выяснил не только, кто заказчик и организатор этого преступления, но я также пришел к выводу и выяснил, для какой цели убили именно Геннадия Аксельрода. Сейчас, за последнее время, мы с вами убедились, друзья, что именно журналисты и граждане с активной гражданской позицией все чаще выполняют работу наших доблестных правоохранительных органов. Предлагаю вашему вниманию свои оценочные суждения, основанные на независимом журналистском расследовании, в котором я использовал дедуктивный метод, сопоставлял события и факты, проанализировал огромное количество видеоматериалов и интернет-изданий, открытых, а также закрытых источников информации, свидетельские показания и надежные инсайдерские источники. Проведя кропотливую рутинную работу, я пришел к выводу, что убийство Геннадия Аксельрода было совершено, убийство Геннадия Аксельрода было совершено по рекомендации российских спецслужб, которые отдали приказ своим вассалам в Днепре, а именно кремлевской агентуре в Украине, убить Геннадия Аксельрода. И я уверенно подозреваю в заказном убийстве Аксельрода следующих фигурантов. Человек без украинского паспорта Корбан Геннадий Олегович и действующий мэр города Днепр Филатов Борис Альбертович. Организатором и связующим звеном между заказчиком убийства и непосредственными исполнителями является криминальный авторитет из московской ОПГ Сухаря, проживающего в Москве, действующий депутат областного совета от партии ОПЗЖ, новоиспеченный член Олимпийского комитета Украины Михаил Кошляк. По результату моего независимого журналистского расследования Михаил Кошляк является руководителем силового блока группы Корбана и Филатова. В его обязанность в этом криминальном сообществе входит собирать спортсменов со всех спортивных клубов, контактных видов спорта, борцов, боксеров, дзюдоистов и так далее, подвешивать их на небольшую заработную плату для того, чтобы использовать в дальнейшем для запугивания, избиения и убийств тех людей, на кого укажет Кремль и Корбан с Филатовым. Непосредственные исполнители убийства находятся также на свободе и продолжают работать в Днепропетровском филиале Московской ОПГ того же Сухаря под непосредственным руководством Михаила Кошляка, один из которых правая рука Кошляка по кличке Ёж. В моем независимом журналистском расследовании достаточное количество материалов, фактов и улик, чтобы поднять с пыльной полки это нераскрытое уголовное дело и возобновить следствие. Официально проводить расследование и поиск преступников должны следственные органы и уголовный розыск, которые, я надеюсь, через 10,5 лет после убийства наконец-то смогут показать позитивный результат. Я предлагаю также к этому процессу подключиться СБУ и ГУР, так как это не просто банальное заказное убийство человека. Здесь все гораздо серьезнее. Эти три персонажа со всеми своими приближенными попадают под статью Уголовного кодекса: госизмена, шпионаж и работа в интересах страны-спонсора терроризма. А теперь я предлагаю рассмотреть голые факты. Во всех заказных убийствах в первую очередь должен присутствовать мотив, и мотив этого убийства лежит на поверхности. Геннадий Аксельрод взял кредит в размере 360 миллионов долларов на свою фирму «Спарта» в банке «Форум» под строительство нескольких торговых центров и объектов недвижимости, одни из которых это торговый центр «Пассаж», торговый центр «Европа», торговый центр «Лайбрари», гостиница «Аксель Гоф», жилой комплекс «Амстердам» и другие объекты недвижимости. После убийства Геннадия Аксельрода собственниками торговых центров и всей этой ликвидной недвижимости стала почему-то не семья Аксельрода,
А следующие фигуранты – Корбан, Филатов и Кошляк. Эти трое наследников разделили между собой торговые центры и всю недвижимость после убийства Аксельрода, оставив в семье Аксельрода мелкие крохи со стола. Хотя эти торговые центры строил Геннадий Аксельрод. Именно он брал кредит под строительство этой недвижимости. А эти трое наследников никак не участвовали в этом проекте. Ни финансово, ни интеллектуально, ни физически, ни каким-либо другим способом. Самую большую материальную выгоду от убийства Геннадия Аксельрода получили Корбан, Филатов и Кошляк, которые, по моему мнению, лично создавать ничего не умеют, а умеют только забирать чужое, причем, как правило, насильственным или обманным способом. Мы имеем железобетонный факт, явный мотив, что эта троица наследников разделили между собой недвижимость, на строительство которой было потрачено 360 миллионов кредитных денег. Дальше еще интереснее. Банк «Форум», который любезно предоставил кредит фирме Аксельрода в размере 360 миллионов долларов, проявил себя крайне пассивно. Банк «Форум» не смог взыскать свои деньги ни с Аксельрода, ни с его наследников, ни в конце концов самих торговых центров. Вложенные банком «Форум» 360 миллионов долларов через кредит стали безвозмездным дорогим подарком для заказчиков убийства. А сейчас, внимание, важная информация. Собственником банка «Форум» в 2012 году, когда непосредственно был убит Геннадий Аксельрод, стал приверженец русского мира, промосковский персонаж, который очень близок к правительству и спецслужбам Российской Федерации. Его зовут Вадим Новинский. Вадим Новинский – один из духовных чад московского патриарха Кирилла. Кстати, Борька Филатов, один из наследников активов покойного Аксельрода, также является духовным чадом и любимцем патриарха Кирилла. Патриарх Кирилл в том же 2012 году, практически сразу же после убийства, решил приехать в город Днепр и лично наградить Борьку Филатова медалью и московской грамотой за заслуги перед московским патриархатом и русским миром. Смотрим. Борису Альбертовичу. Знак его ряженого творения пребывает всегда в вашей душе. Друзья, мы наглядно убедились, что псковский холоп Борька Филатов очень плотно связан явными узами с московскими кураторами. Учитывая эти обстоятельства, можно сделать вывод, что деньги, которые были вложены в торговые центры, Москва просто не захотела взыскивать, а пожелала добровольно и великодушно, чтобы приносящие стабильную прибыль торговые центры, которые строились за московские деньги, остались под покровительством московских вассалов. Ешки Корбана, Борьки Филатова и Мишки Кошляка. Банк «Форум», которым владел промосковский бизнесмен Вадим Новинский, мог легко взыскать свои деньги, которые были вложены в торговые центры, так как остались ликвидные активы, приносящие стабильную прибыль, торговые центры, жилые комплексы и прочая недвижимость, которую можно было элементарно конфисковать. И в принципе именно так везде и всегда поступают банки. Накладывают аресты и конфискуют все, что только можно конфисковать. Если, конечно же, эти деньги, которые пропустили через банковскую кредитную мутную схему, не принадлежат российским спецслужбам ФСБ или ГРУ для выполнения шпионского задания из Москвы. Поэтому я позволю себе сделать следующий вывод, что деньги Москвы были закачаны в Украину через банк «Форум» и были предназначены для выполнения шпионских задач, для ведения подрывной деятельности против Украины и украинского народа, для распространения сферы влияния агентуры Кремля в Украине. Как мы воочию убедились, что этот процесс впоследствии послужил формированием новой касты пятой колонны. Пятой колонны в самом мерзком ее проявлении. Пятой колонны под масками псевдопатриотов. Для того, чтобы расколоть общество, ввести людей в заблуждение, обезоружить народ, убедить не сопротивляться, что позволило бы оркам беспрепятственно захватить Украину и встретить Путина с цветами.
Хочу также обратить ваше внимание, что торговые центры приносят приличную стабильную прибыль в десятки миллионов долларов. Это удобное вложение денег для того, чтобы без перебоев подпитывать материально агентуру влияния Кремля. А именно, для того, чтобы коррумпировать власть и внедрять своих подконтрольных марионеток в ветви власти Украины. Также шло стабильное финансирование масс-медиа для того, чтобы через продажные СМИ манипулировать сознанием людей, вводить в заблуждение и обманывать по принципу один в один, как это происходит на Московии. Банк «Форум» имел все рычаги, прекрасную возможность вернуть свои деньги. Но так получилось, что банк «Форум», которым владел промосковский бизнесмен Вадим Новинский, создал все необходимые условия, чтобы деньги остались в Украине и работали на благо московских вассалов Филатова, Корбана и Кошляка, которых я подозреваю в заказном убийстве Геннадия Аксельрода. Возникает вопрос. Внимание! Если банк «Форум», которым в 2012 году владел Новинский, не захотел возвращать свои деньги, а попросту решил подарить их своим преданным вассалам, то зачем тогда понадобилось убивать не самого последнего в городе, безобидного, неконфликтного человека? Все просто. Геннадий Аксельрод стал разменной картой этой сделки, так называемой гарантией, сакральной жертвой, кровавым крючком для заказчиков убийства, которым перешло право распоряжаться прибылью торговых центров для формирования пятой колонны. Сейчас все международные эксперты заявляют в один голос, что Путин, начиная полномасштабное вторжение в Украину, опирался именно на пятую колонну. На практике мы убедились, что он на всех захваченных территориях передает власть своим сторонникам партии ОПЗЖ. Фигуранты Корбан, Филатов и Кошляк являются самыми, что ни на есть, фанатами партии ОПЗЖ. Фанаты партии ОПЗЖ готовили благоприятную почву для вторжения орков в Украину. Получив право распоряжаться московскими деньгами, так называемые наследники часть дохода с торговых центров должны были тратить на распространение теневой сферы влияния Москвы в Украине и выполнять все методички, рекомендации и приказы из Кремля. Деньги – это ресурс, на который можно содержать на зарплате силовиков и спортсменов для решения силовых вопросов от банального запугивания до физического устранения неугодных. Деньги – это ресурс, на который можно содержать на зарплате правоохранителей, судей и адвокатов для ведения юридических и уголовных процессов исключительно в своих корыстных целях, спокойно переступая через нормы законов Украины. Деньги – это ресурс, на который можно иметь в своем кармане полностью подконтрольных депутатов и целые политические партии с перспективой узурпации власти в Украине. Деньги – это ресурс, на который можно посадить на абонентскую плату все средства массовой информации для манипуляции сознанием людей при помощи пропаганды. Один в один, как это происходит на Московии. Чтобы вся негативная информация в адрес кремлевских вассалов блокировалась, а из этих промосковских фигурантов рисовать образы положительных в кавычках персонажей. Как мы видим по примеру Российской Федерации, что через телевизионную пропагандистскую машину, используя наглую ложь и манипуляции, из последнего негодяя, явного предателя и педофила и террориста можно создать образ героя нации. А если нужно, то при помощи тех же проплаченных СМИ и той же пропагандистской машины можно из абсолютно порядочного и честного человека сделать последнего негодяя и преступника. За период войны мы с вами убедились, что кремлевская пропаганда и манипуляции могут на белое говорить черное и наоборот. Используя московский денежный ресурс, именно всем перечисленным занимались наши наследники московских денег. И я думаю, в архивах ФСБ или ГРУ Российской Федерации есть видеозапись, где эти три одиозных персонажа, Корбан, Филатов и Кошляк, перед тем, как разделить наследство покойного Аксельрода, рассказывают в душевной беседе на камеру, как они планировали и убивали Аксельрода. Это так называемый кровавый крючок, на который обычно московские террористические спецслужбы подвешивают своих агентов влияния, которых они наделили властью, большими возможностями и накачали солидными суммами московских денег. Смысл кровавого крючка заключается в том, чтобы агентура Кремля не вздумала бунтовать и понимала, что Москва может в любой момент бросить их на сковородку, если вдруг они откажутся выполнять все рекомендации, методички и приказы из Кремля.
И если обратить внимание на беспредел, цинизм и вообще гопническую политику Путина, то подвешивать на кровавые крючки своих агентов, наделенных властью, большими возможностями и солидными суммами денег, это как раз самый простой незаурядный способ плешивого карлика держать в узде своих холопов. Учитывая такую большую сумму вложений, не забываем, речь идет о наследстве в размере 360 миллионов долларов, плюс десятки миллионов – это стабильная прибыль с работы торговых центров от аренды недвижимости. И именно поэтому была выбрана такая яркая и известная фигура, как Аксельрод, через фирму которого Москва и пропустила эти деньги. Еврей по национальности, который построил самый большой в мире еврейский культурный центр. Для того, чтобы организатор этой банды Ешка Корбан, если откажется выполнять кремлевские методички и решит стать в позу, то его спецслужбы РФ могут быстро бросить на сковородку, после чего он не сможет уйти от ответственности, не сможет спрятаться от заслуженного правосудия, приговора и наказания даже в Израиле. Геннадий Корбан с самого первого дня, с момента захода московских денег на счет Аксельрода, полностью контролировал и держал жертву возле себя на самом коротком поводке, вплоть до непосредственного убийства. Геннадий Корбан так тесно контролировал покойного, что завтракал, обедал и ужинал вместе с ним, а в промежутках между приемами пищи еще умудрялся созваниваться с ним по 20 раз в день. Смотрим. Але до чого тут Геннадій Аксельрод? Мы с Геной проводили, мы завтракали вместе, мы обедали вместе, мы созванивались по 20 раз в день вместе. Как мы видим, что Геннадий Корбан сам по своей тупости признает, что с момента захода московских денег на фирму Геннадия Аксельрода он держал покойного на самом коротком поводке. Они завтракали, обедали, ужинали вместе и в промежутках между приемами пищи созванивались с покойным по 20 раз на день. В день непосредственного убийства именно Геннадий Корбан отправил своим поцелуем Иуды покойного на встречу с насильственной смертью домой из кафе «Пепперони». Ешка после смерти Геннадия Аксельрода сразу же по заранее срежиссированному и подготовленному сценарию, используя кремлевские пропагандистские штучки, снял дезинформационный пропагандистский, вводящий в заблуждение зрителя фильм под названием «Кто замолвил Геннадия Аксельрода». И если внимательно посмотреть этот фильм, то четко понимаешь смысл выражения слов. У вора и шапка на голове горит. В этом фильме у Еши явно написано на лбу, что он играет роль, что он с одной стороны вроде как огорчен смертью друга, но если внимательно присмотреться, то ясно видно, как на его лице написано, что это было хорошо спланированное и плохо исполненное заказное убийство. Для того, чтобы Ешка со своими сообщниками получил право распоряжаться солидными суммами московских денег. Ешка Корбан предал своего друга за 30 серебряников, как это сделал Иуда. Мы видим, что Геннадий Корбан, находясь в помещении, спрятал свои бесстыжие глаза за темными солнечными очками. Все-таки не каждый день заказываешь убийство близких людей, с которыми ты завтракал, обедал и ужинал вместе. Я думаю, Ешка во время съемки пребывает под наркотическим опьянением. И если бы он показал на камеру свои обдолбанные глаза, то тогда весь смысл фильма был бы испорчен. Разделив наследство жертвы после убийства, Ешка был уверен, что его не будут беспокоить спецслужбы и правоохранительные органы времен Януковича, так как он пользовался полным покровительством и опекой прокремлевской власти, а значит полным покровительством московских спецслужб. Для чего же он тогда лично срежиссировал фильм и стал главным персонажем картины, где он в главной роли показывает себя во всей красе и рассказывает на камеру детали убийства. Это был переделанный газовый пистолет марки ИЖ российского производства, переделанный грубо, вроде как после третьего выстрела отлетел глушитель. Опускает ниже плинтуса правоохранительные органы Украины и украинскую власть, тем самым показывая, что он в тот момент находился над властью Украины и над украинскими правоохранительными органами. Смотрим. Это заказное убийство из ряда вон выходящее.
Понятно, и все силы брошены на раскрытие. Я ничего не могу комментировать. Что там, как, чего. Геннадій Корбан, для якого вбивство друга і партнера особиста трагедія, не вірить правоохоронцям та готує власне розслідування. Интеллектуальный уровень людей, которые работают над расследованием, крайне низкий. Во времена Януковича над властью силовиков Украины находились только спецслужбы РФ, кремлевские кураторы и агенты влияния Кремля. Опуская публично правоохранительную систему и украинскую власть, Ешка опять по своей тупости публично показал, что он со своими кураторами стоит над украинской властью. А над властью Украины, мы это четко знаем, в то время стоял Кремль. Зачем же тогда наш агент влияния московских спецслужб по кличке Грязь снял этот фильм? И я думаю, фильм он снял для того, потому что Ешка со своими подельниками получили новое задание из Кремля. Из брутального образа рейдеров и криминальных элементов стать белыми и пушистыми. И в перспективе стать публичными особами и выйти на новый политический, государственный уровень Украины. Что в принципе и произошло. Они создали сначала политическую партию «Укроп», потом они создали партию «Пропозиция». Ешка сначала рвался в депутаты Верховной Рады, потом в мэры Киева. Но так как у Ешки визуальный образ, как у полиграфа Полиграфыча Шарикова из фильма «Собачье сердце», то даже тратя большие деньги, он везде потерпел фиаско. Украинцы не хотят выбирать Шариковых даже за гречку. И это факт. В последнее время Ешек официально занимал должность, как таких называет Филатов, дословно цитирую, городской сумасшедший. А именно, руководитель общественной организации. А вот Филатов и Кошляк все-таки достигли своих целей. Борька стал мэром города Днепр, а Кошляк стал депутатом от партии ОПЗЖ. У Насирова, который отправился в тюрьму, Кошляк перехватил инициативу и получил должность президента Ассоциации дзюдо Украины. Как мы видим, именно для публичной деятельности этим трем фигурантам надо было при помощи манипуляций московской пропаганды и обмана сформировать общественное мнение, что они к этому убийству якобы не имеют отношения, чтобы хоть как-то отвести от себя и своих подельников подозрения. Агент Кремля по кличке Грязь считает горожан Днепра за безмозглое стадо баранов и, используя кремлевские пропагандистские штучки и манипуляции, через проплаченные СМИ решил сформировать общественное мнение и нагло повесить это убийство на Лазаренко, который в то время сидел под следствием в американской тюрьме и занимался вопросами своей юридической защиты от американского правосудия. Ешка от недалекого ума просчитался, так как у Лазаренко не было ни физической, ни какой-либо другой возможности быть заказчиком убийства. Он в то самое время уже как несколько лет сидел в американской тюрьме под следствием. И самое главное, у него не было никакого мотива заказывать убийство Аксельрода. Ему разве достались торговые центры и вся недвижимость, в которую Москва вложила 360 миллионов долларов? Нет. Торговые центры «Пассаж», «Европа», «Лайбрари» и вся недвижимость, на строительство которых московские спецслужбы потратили 360 миллионов долларов, прокачав эту сумму через банк «Форум», которым владел московский бизнесмен Вадим Новинский. Дальше эти активы пропустили по кредитной мутной схеме через фирму «Спарта», которой владел покойный Аксельрод, который стал сакральной жертвой подлого и циничного убийства. И сразу же после этого преступления собственниками де юре и де факто торговых центров и всей этой ликвидной недвижимости московского происхождения стали рейдер номер 1 в Украине Геннадий Корбан, мэр города Днепр Борька Филатов и криминальный авторитет из московской банды Сухаря, депутат от запрещенной партии ОПЗЖ Михаил Кошляк. Я еще хочу отметить один очень важный факт. В 2012 году для того, чтобы дополнительно запудрить обществу мозги и дополнительно отвести от себя подозрения, Ешка прибегнул еще к одной кремлевской манипуляции.
Он заявил во всех пабликах, что он якобы создает свою группу следователей, тем самым давая понять, что он вроде как невиновен и якобы приложит все усилия, использует все возможности для того, чтобы найти убийц и заказчиков убийства Аксельрода. Так как Еша якобы считал Геннадия Аксельрода своим другом и был ему многим обязан. Смотрим. И расследование мы действительно ведем, мы создаем свою группу. Вам стало страшнее? Но так как Ешка такой же тупой и примитивный, как его хозяин Путин, то вроде как в короткой перспективе он косвенно отвел от себя подозрения общественности. Но в долгосрочной перспективе Ешка сам под себя подложил очередную ловушку. А именно, за 10,5 лет нам неизвестен ни один факт, что к расследованию был привлечен хоть один именитый сыщик или следователь. Хотя с такими возможностями и денежными ресурсами все-таки, друзья, не забываем, наследство в 360 миллионов долларов плюс работающие торговые центры – это дополнительно многомиллионная прибыль от сдачи коммерческой недвижимости в аренду. И используя эти активы, можно было элементарно привлечь лучших частных сыщиков и детективов мира, например, из США, Англии, Израиля. И если бы этой тройке наследников это было нужно, и Еша реально считал бы Геннадия Аксельрода своим другом, то он бы, наверное, поднял на уши весь мир и хотя бы попробовал найти убийц якобы своего друга. Тем более Ешка намекал во всех пабликах на Лазаренко, который в то время сидел в американской тюрьме и которого даже не нужно было искать и задерживать. Он уже находился под стражей в американской тюрьме. Можно было просто подсобирать фактов, доказательств и улик, дать показания американским следственным органам относительно Лазаренко и отправить Лазаренко вообще элементарно на пожизненное заключение. Но Ешка не стал этого делать. Ешка не стал проводить на коммерческой основе квалифицированное, профессиональное, высокооплачиваемое расследование и привлекать лучших сыщиков и детективов мира. Он просто громко заявил о том, что он найдет заказчиков, повесил ярлык убийцы на козла отпущения во всех пабликах и все. Все закончилось только пустыми словами, понтами, блефом, кремлевской манипуляцией, пропагандой и сотрясанием воздуха. Почему Еша не привлек к своему частному расследованию не то что профессионалов с мировым именем, но даже самого простого деревенского участкового? Как вы думаете, друзья? Я тоже так думаю, потому что Еша хоть и тупой, но он далеко не дурак и понимает, что если это убийство начнут реально расследовать, то очень быстро выйдут прямо на него и на его двух подельников. Друзья, чем больше я наблюдаю за людьми, которые узурпировали власть в городе Днепр, то все больше и больше я убеждаюсь в том, что это пятая колонна Кремля. Пятая колонна Кремля в самом мерзком ее проявлении. Под масками псевдопатриотов, лицемеры, лжецы и предатели. В задачу пятой колонны Кремля в самом мерзком ее проявлении входила подготовка благоприятной почвы для сдачи Украины Путину. И вышеописанный эпизод наглядно подтверждает их московскую, запятнанную еврейской кровью и московскими деньгами связь. Этот железобетонный факт отбрасывает все тени сомнения, что эти три фигуранта никогда не станут проукраинскими и будут до последнего своего вздоха выполнять кремлевские нарративы. Друзья, что мы имеем на сегодня? Корбан Геннадий Олегович справедливым, своевременным и мудрым указом президента Украины лишен гражданства. Он теперь стал как Паниковский человек без паспорта. Он окончательно вычеркнут из политики Украины и ожидает, когда за ним приедут ребята для душевной беседы и душевных в кавычках мероприятий. А вот его подельники, Филатов Борис Альбертович, после всей мерзости, что он натворил народу Украины, продолжает занимать кресло мэра города Днепр. Он продолжает деморализировать общество, дезинформировать, обливает грязью политическое руководство нашей страны. В пьяном угаре унижает и оскорбляет народ Украины. Он при помощи кремлевской пропаганды, обмана и манипуляций продолжает вводить народ Украины в заблуждение. Через продажные подконтрольные СМИ, причем парадокс уже за наши народные деньги из бюджета города Днепр.
А криминальный авторитет Михаил Кошляк из московской банды агентов ФСБ по кличке Сухарь, действующий депутат от партии ОПЗЖ, со всем своим негативом, уголовным и причастным к московскому терроризму шлейфом, вошел, внимание, в Олимпийский комитет от Украины. Может, уже сразу Путина или Царева с Пригожиным в Олимпийский комитет от Украины запишите. Коррупционеры в ветвях власти уже совсем с ума посходили. Друзья, как вы думаете, кто пролоббировал, чтобы криминальный элемент, депутат от террористической партии ОПЗЖ, стал членом Олимпийского комитета от Украины? Где СБУ, ГУР, правоохранительные органы? Как человек от запрещенной партии ОПЗЖ, которую запретил президент Украины, может входить в состав Олимпийского комитета Украины? Этот наглядный пример показывает, что пока народ Украины воюет, предатели продолжают свою промосковскую манипулятивную политику. И гопник из 90-х, неоднократно сидевший за решеткой депутат от партии ОПЗЖ, стал членом Олимпийского комитета Украины. Это полный звездец. По проверенной инсайдерской информации, его шеф, агент ФСБ по кличке Сухарь, в феврале 2022 года, перед самым вторжением орков в Украину, приезжал в Днепр и встречался с Корбаном в его офисе в ЖК «Амстердам». Я думаю, всем понятно, что они обсуждали на этой встрече. Детали сдачи Украины Путину. Но есть и позитивные моменты. Сейчас массово идут аресты приближенных этой банды пособников кремлевских террористов. Заведены десятки новых уголовных дел по тяжким статьям Уголовного кодекса. Но я хочу еще раз акцентировать внимание нашей правоохранительной системы, что основная статья, которая является корнем зла этой банды наследников московских денег, Курбана, Филатова и Кошляка, это шпионаж, государственная измена и работа на страну террористов. И именно из-за таких предателей в Украине идет война. Именно из-за таких предателей бомбят украинские города и убивают мирное население нашей страны. И я считаю, что наша задача не только уничтожить внешнего врага, а прежде всего искоренить всех предателей, которые находились и продолжают находиться у власти. Эти черти будут и дальше пытаться оставаться во власти Украины. И сейчас приоритетной миссией всех патриотов Украины, всего народа Украины должна стать миссия проявить и обезвредить не только пятую колонну, но и пятую колонну в самом мерзком ее проявлении – лицемеров и предателей под масками псевдопатриотов на нашей Богом данной земле. И только обезвредив внутреннего врага, мы сможем только тогда победить в этой войне. Уничтожив пятую колонну Кремля, предателей, лицемеров и псевдопатриотов, мы сможем построить справедливое, свободное, процветающее европейское государство. А сейчас, внимание, Путин перестанет отсылать сюда своих орков только тогда, когда он поймет, что в Украине не осталось во власти его преданных, подвешенных на кровавый крючок кремлевских вассалов. Сейчас такое время, что на нас смотрят и помогают не только весь цивилизованный мир, но на нас смотрят небеса и вся вселенная. Нам помогают в этой борьбе своими молитвами с небес десятки миллионов ангелов, наших погибших героев, героев Небесной Сотни, героев воинов, героев активистов, ни в чем не повинных детей, женщин и стариков, закатованных жертв Голодомора, которые погибли от Московской Орды при содействии предательской деятельности пятой колонны. Наша миссия – остановить 400-летний геноцид украинского народа. Сейчас такое время, что нам подвластно все. С нами Бог, и все в наших руках. И я уверен, у нас все получится. Украина и украинский народ – это новый лидер свободного мира. Всем здоровья, удачи и мирного неба. Слава Богу, слава Украине!